э, и что с этим совсем делать. Сегодня мы поговорим про музыку также и зачем человеку травмы, как их можно избегать. Поэтому сегодня будет довольно объемный эфир, и давайте начнем. Для начала хотела бы ответить на вопрос, что видно при экстрасенсорном анализе, видны ли вообще вот эти травмы, болячки, боли, да, душевные, как они считываются. Экстрасенсорный анализ происходит, да, у всех людей по-разному. Зрения стопроцентного ни у кого нету, потому что все, что мы имеем в жизни сегодня, и все, что может быть завтра, так скажем, да, оно все вариантно. Не бывает такого, что вот только так, никак по-другому. Такого никогда не бывает. И даже если вы посмотрите с точки зрения физики, мы видим один предмет, и вы его видите с этой стороны, а я его вижу с этой стороны. И суть в том, что это все равно один предмет, но мы видим его с разных сторон. Как вы смотрите с этой стороны или с этой стороны, зависит от очень многих факторов. Экстрасенсорный анализ, люди, которые обладают, так скажем, да, эзотерическим зрением, он происходит по-разному. Многие люди это видят, многие люди чувствуют на себе, многие просто это, ну, так скажем, да, слышат. У всех это происходит по-разному. Но в целом это, на самом деле, встроенная базовая функция, которая есть у каждого человека. Мы ее часто называем интуиция. А еще мы ее называем шестое чувство. Еще мы это называем, что, ой, почувствовала, что туда не нужно ходить, и не пошла, а там, оказывается, все было закрыто, и слава богу, что я туда не пошла. И вот эти все качества люди, которые не занимаются, так скажем, эзотерикой, экстрасенсорикой и т.д., вот эти все качества все равно есть в жизни у каждого человека. Если человек абсолютно проживает обычную жизнь, не залазит ни в какую эзотерику, ни в какие, так скажем, практики, которые развивают все равно видение, да, то в любом случае, например, в экстренных ситуациях у человека может включаться вот этот экстрасенсорный анализ, как сказали, да, и тогда человек сразу может считать, что произойдет, да, как ему наилучшим образом поступить. Также какой-то слепок, да, такой, так скажем, какая-то часть экстрасенсорного анализа, она присутствует у каждой мамы, безусловно, потому что каждая мама, каждая женщина всегда чувствует своего ребенка. По-другому люди это называют эмпатией, по-другому люди это называют, если мы рассматриваем контекст мамы и детей, по-другому люди это называют материнский инстинкт. Но как женщины, которые никогда не знают, ну, не видят, да, например, где сейчас ребенок, очень многие женщины чувствуют, что с ним что-то не так, или что с ним все хорошо, да, вот это вот какая-то чуйка, она всегда есть. И эта функция есть у каждого человека. У каждого человека хоть раз в жизни бывало такое, что мы чувствовали, что нас ждет вот это, или мы точно знали, что туда нужно идти, или вот это нужно делать, поэтому мы шли это и делали. И это именно из вот этого вот, так скажем, экстрасенсорного чувства. Если мы с вами углубимся в этимологию слова, да, то экстра — это сверх, да, сенсорика — это чувство, да, то есть сверхчувствование того, что мы можем. Что это означает? Это другое ощущение, которое рождается внутри, оно отлично от всех тех ощущений, которые мы испытываем, то есть от визуального контента, от аудиального, от тактильного, да, от восприятия запахов и вкусов. То есть это другое состояние. По-другому люди сегодня очень часто это называют 4D или 5D. Я ухожу в 5D, куда вы там уходите, я не знаю. По сути, да, это действительно новое чувство, другое, отличное от того, что мы используем каждый день. При этом же это чувство у каждого человека может проявляться по-разному. У кого-то это может проявляться в виде, так скажем, да, каких-то визуальных образов, у кого-то просто это предчувствие. У меня, например, был один товарищ, который мне говорил, что я людей на
запах чувствую. Я говорю: это как? Он говорит: я вот подхожу к человеку, и я понимаю, если от него смердит, значит, мне с ним либо нужно найти контакт, чтобы он мне не сделал ничего плохого, либо мне нужно его остерегаться. Говорит: а есть люди, от которых пахнет очень хорошо, очень приятно, именно не запах, да, человеческий, а вот именно как-то по-другому. Говорит: я всю жизнь этим пользуюсь, и это мне всегда помогало обходить очень многие процессы. Поэтому вообще развитие, так скажем, шестого чувства, развитие своих способностей, оно возможно для каждого человека. Есть базовое правило, что если в этой жизни один человек смог что-то сделать, неважно, что это, то это могут сделать и все остальные люди. То есть если один человек может, например, заниматься ченнелингом, по сути, эта функция доступна каждому. Другой вопрос, что мы ченнелим, от кого мы ченнелим, да, снизу, сверху, из каких галактик, с каких цивилизаций и так далее. Все это действительно есть, и нас никто не спрашивает, верим мы в это или нет, но это действительно существует. И здесь, мне кажется, это мое персональное мнение, что наиболее экологичным и наиболее безопасным является, так скажем, некоторого рода ченнелинг через самого себя, да, потому что каждый человек — это все равно частица всеобщего, да, об этом сегодня очень много говорят. Я думаю, что многие из вас с этим уже знакомы, с этим уже где-то сталкивались. И именно вот такой контакт с собой, со своим высшим я, со своим, ну, так скажем, божественным аспектом, он действительно помогает для жизни, для работы и так далее. Что мы включаем в понятие экстрасенсорный анализ? Да? Во-первых, есть разные школы, которые работают с разными видами техник. Есть люди, которые просто называют это психологией, и через психологию они также используют свои экстрасенсорные способности. То есть в психологии есть описанный термин, да, который называется эмпатия. Эмпатия, и через эмпатию мы понимаем другого человека, что он чувствует. И, собственно, через анализ вот этих считанных чувств, да, психолог начинает уже работать с клиентом. И, по сути, это тоже своего рода экстрасенсорная считка, потому что считка идет не через слух, не через зрение, да, а в совокупности. И очень часто эмпатия, она считывается через чувства, которые человек либо проявляет, либо скрывает. И это всегда очень заметно. Человек открыт в своих чувствах, или он, наоборот, пытается что-то скрыть. И психологи есть очень потрясающие, которые этим прекрасно владеют, но называют себя обычными психологами, да и дай бог, как говорится. С другой стороны, есть такие школы, которые работают и через, так скажем, вверх, низ, да. Это очень распространенная сегодня тема, что низ мы пошлем в одно место, мы все будем работать или жить через верх, не имею представления, что эти люди между в своей природе, по факту, так скажем, да, под этим подразумевают, потому что и низ, и верх имеют значение. Мы не можем плавать только в небе, не чувствуя земли. Мы не можем ходить по земле без воздуха, потому что каждая стихия, каждый элемент, он важен. И здесь всегда вопрос того, что люди делают через верх или через низ. Они помогают, и они несут свет людям, да, добро, либо через тот же верх они делают настолько ужасные вещи, которые лучше бы они этого не делали. И бывает по-разному. Верх и низ, свет и тьма — это не всегда про добро и зло. Сегодня почему-то эти понятия очень смешиваются, так скажем. Также есть очень много людей, которые работают через, так скажем, духов. Это тоже есть, мы не можем этого отрицать. Это шаманские истории. Есть люди, которые работают через разные системы, например, руническая система или систему каких-либо практик. Очень много людей, которые работают через эгрегор Таро,
И все равно, вне зависимости от того, через что человек работает, это таро, руны, или ароматерапевты. Вообще обожаю ароматерапевтов, потому что они меня все пытаются убедить в том, что я работаю просто через масла. А на самом деле за вот этими баночками, скляночками у каждого из них огромный канал, и каждый из них выдает столько. Но почему-то вот такая вот история, что я работаю через вот эти баночки, и больше как бы меня, пожалуйста, не беспокойте. Такое тоже бывает. Помимо этого еще есть, что еще у нас есть? Про духов мы с вами поговорили, про разные эгрегоры в виде таро, аромамасел и так далее мы поговорили. Есть еще виды телесных практик, да, телесных школ, так скажем, которые добавляют в какие-то упражнения в практике именно телесные движения. Через тело всегда все прекрасно работает, потому что не забываем, что мы здесь живем телом все-таки, да. Мы все-таки ходим по земле, мы что-то периодически выпиваем и жуем, и физика все-таки это очень важный аспект. Про это, пожалуйста, не забывайте. Теперь хочу подойти к вопросу экстрасенсорного анализа, потому что такой вопрос возник, и, на мой взгляд, он очень интересный. Экстрасенсорный анализ, на мой взгляд, в жизни обычного человека это не так скажем, не первоочередная функция, то есть это не та вещь, без которой человек не может построить свою личную жизнь, свою счастливую жизнь. Напротив, очень часто бывает такое, что когда люди углубляются именно вот в раскрытие своего, так скажем, шестого чувства, они начинают мучиться от того, что они знают, что сейчас им кто-то позвонит, или что у этого человека будет вот так, или что вот сюда ходить не надо, или они просто едут в метро и понимают, что вот на этом человеке столько всего висит, или наоборот, он настолько там счастлив, и вот эта лишняя, излишняя информация, ее не каждый человек умеет контролировать, поэтому, на мой взгляд, многим людям в большинстве случаев этот канал не открывается. С другой стороны, на мой же взгляд, не претендую здесь на истину, так сказать, но это вот то, что я могла, проанализировав, могу вам сказать по практике своей работы и своего контакта с людьми. С другой стороны, мне кажется, что человек все-таки было бы хорошо, если бы каждый человек научился управлять хотя бы своим сознанием, своими чувствами и своим телом. Вот это три основные функции, которые будут помогать человеку просто понимать, что у него всегда есть выбор, и он всегда может сделать то или иное действие вне зависимости от того, в какой ситуации он находится прямо сейчас. То есть выбор есть всегда, и это факт. Поэтому, когда мы говорим про экстрасенсорный анализ, мы все-таки говорим про людей, которые это практикуют. Эзотерика – это такая вещь, которую по факту нельзя проверить. Вот сказала я вам, что я ведьма. Приходите, я вас вылечу. И вы пришли, и я вас вылечила. А кто-то другой сказал, приходите, после меня вы там, получите $1 000 000. Вы пришли, ничего не получили. И бывает по-разному, да, потому что это та вещь, которую невозможно проверить. И это тоже учитывайте. Что здесь поможет не напороться на какую-то вот такую не очень хорошую историю, так это, опять же, да, ваше же шестое чувство. Если вы понимаете, что вас тянет к этому человеку, даже если все говорят, что, например, ну, не ходи, это бессмысленно, но вас туда тянет, возможно, вам нужен вот этот вот опыт для того, чтобы его трансформировать во что-то дальнейшее. И, возможно, именно такой опыт, а не какой-то другой. Поэтому, когда мы говорим про экстрасенсорный анализ, все-таки хочу вам немножко так подытожить, что это про людей практикующих. Здесь есть очень много разных школ, здесь есть очень много разных, так скажем, видов и возможностей, поэтому перед тем, как куда-то идти и что-то делать, мы с вами желательно уточняем, куда мы идем и что мы там будем делать. Еще задали вопрос про музыку, как музыка лечит травмы, потому что с травмами я работаю очень много и с болевыми ощущениями, не только
уже почему-то, не знаю, к сожалению или к счастью, физическими, душевными, но и физическими, музыка имеет такое свойство, которое исцеляет. И это правда, потому что звук — это вибрация. Вибрация способна менять структуру тела, так скажем, да, неважно, мы рассматриваем это в контексте чакр или мы рассматриваем это в контексте какого-то событийного ряда. И, по сути, любая музыка, которую вы слушаете, она имеет на вас воздействие. Просто мы, люди, да, обычно этого не очень понимаем, мы на этом не акцентируем свое внимание, поэтому музыка просто воздействует на ваше подсознание, а что подсознание уже дальше транслирует в жизнь, это уже, так скажем, неосознанный аспект. И в своей работе я сделала эти аспекты осознанными. Базируется эта система, это не моя система, мне ее просто открыли, да, раз у нас сегодня с вами такой откровенный эфир. Я по своей основной профессии, так скажем, профессиональный музыкант, дирижер, педагог, и я очень долго думала, вот есть у меня вот эта вот странная эзотерическая штука, которая иногда вытаскивает из людей очень такие точные вещи, и непонятно, откуда это у меня. И вот я занимаюсь музыкой, и то мне нравится, как это совместить. И почти всю свою жизнь я именно этим вопросом и занималась. И в один момент просто небеса были ко мне благосклонны, и они мне показали, что действительно есть ладовая система, которая позволяет из человека вытащить, да, что там происходит, любую информацию, которая будет актуальна под этот запрос. Вообще можно диагностировать, так скажем, да, и ходить через музыку не только в 7 энергоцентров, как я это делаю обычно, но и в 12, потому что все-таки мир стоит на 12, так скажем, да, столпах, а не на 7. 7 — это очень унифицированная европейская форма, которая удобна для нас. У нас все по 7, поэтому 7 — это просто удобно. С некоторыми клиентами мы ходим и в 8 центров, у кого они есть, да, у кого-то эти центры другие, и всегда эта система дает очень точные такие ответы. Почему она работает? Потому что на взаимодействие старинных ладовых систем и гармонического функционала музыки как такового идет воздействие с подсознанием и с энергетикой, да, человека, которая выдает какую-то реакцию. Разворачивая эту реакцию, мы получаем любой ответ. И, по сути, мои усилия здесь, они, так скажем, минимальные, потому что я просто играю музыку, которая приходит. Я ее никогда не учу заведомо, никогда не записываю, ничего не делаю, просто что-то играю. И иногда это очень красиво, иногда это не очень красиво. Иногда мне в сессиях говорят: слушай, так красиво, ты можешь повторить? Я говорю: нет, я не могу это повторить, потому что я не запоминаю, что я играю и какая музыка происходит. И именно на стыке восприятия музыки, старинной ладовой системы и, так скажем, гармонической основы и функциональной системы, музыкальной как таковой, на восприятие вот этого всего и человека мы вот здесь и вытаскиваем, что там происходит. Через это чаще всего я хожу в диагностику 7 центров, но также через это можно ходить и по периодам жизни человека. Такое тоже иногда делала, когда кому-то нужно было вспомнить или понять какой-то опыт. И вот мы ходим прям по вот этим этапностям жизни и вытаскиваем, что там было. На удивление люди вспоминают такие вещи, которые казались, что они вроде как и не влияют на меня сегодня, а вот получается, что именно из-за вот этого вот когда-то там 15 лет назад сегодня я имею то, что я имею. То есть любой запрос, любая проблема, как мы любим сегодня говорить, она всегда имеет свои причины. Возвращаясь к вопросу с травмами и экстрасенсорным анализом, как они считываются на уровне виделки, да? Все люди видят по-разному, за всех я вам сказать не смогу. Есть люди, которые, ну, я таких знаю, которые видят цветными пятнами,
Это больше относится либо к, так скажем, чакральной системе, либо по телу в целом. И человек, когда он погружается вот в этот экстрасенсорный анализ, он может понимать, какие элементы его видения дают, какие результаты и о чем они говорят. То есть вот это пятно будет говорить о том, что у него вот здесь проблема, а вот это пятно будет говорить о том, что ну, возможно, в скором будет какое-то серьезное заболевание, от которого человек может и умереть. Вопросы смерти, они тоже интересны. Видна ли смерть при экстрасенсорном анализе и возможно ли это как-то поменять? Смерть– это не причина, это следствие. Следствие очень многих факторов. И это тема, которая беспокоит и волнует многих людей. Чаще всего она видна. И чаще всего она видна за какой-то период времени. В многих традициях пишут, что смерть приходит к человеку за 2 недели, но на самом деле еще бывает такое, что ты понимаешь, что если человек пойдет туда, то потенциально может случиться вот эта ветка. Она нам не нужна, поэтому мы сворачиваем на другую сторону. Здесь нет никакого нарушения кармы, здесь нет никакого нарушения вселенских законов, потому что человек делает сам выбор. Он хочет разрешать и исправлять, так скажем, да, вот эти причины, которые приведут туда или нет. И из его желания, из его выбора, которые выбор и желание – это 2 вещи, которые не может отменить никто в этой вселенной. И человек либо продолжает свою жизнь в каком-то качестве, либо нет. Вот так. Возвращаюсь к травмам и к болевым точкам. У меня травмы все или какие-то вот такие вот ключевые события в жизни, я их ощущаю просто, если посмотреть на ленту времени человека, то есть какие-то периоды, которые как бы, ну вот там вот какой-то вот такой непонятный, так скажем, да, сгусток, что ли, и вот там вот что-то сигнализирует о том, что нужно посмотреть там, возраст 14 лет или возраст 20 лет. У меня был один клиент, который пришел ко мне на диагностику, я ему говорю, слушай, у тебя есть в детстве какая-то вещь, которую надо разрешить. Я не полезу сейчас с тобой в детство, потому что это тебе сейчас, там, условно говоря, 45, а в детство лезть это в 14 лет, то есть это 30 лет отматывать назад, я просто сейчас не полезу. Сходи к психологу, к обычному, через обычную терапию вытаскивай что-то, может быть, он говорит, Яна, у меня абсолютно нормальное детство, у меня все абсолютно спокойно, что там может быть, я не понимаю. В итоге через какое-то время умирает его папа, и он мне звонит и говорит, слушай, ты знаешь, я понял, что было в детстве, это вот именно отношения с папой и как они дальше передавались моему сыну. И на самом деле это настолько важно, и ты была права, что это не настолько очевидно, но вот оно как-то чувствуется, что вот здесь вот и есть следующая разгадка, да, к моему квесту души, так скажем. И он туда сейчас пошел, уверена, что все будет хорошо. То есть иногда я считываю травмы, которые случились в какой-то определенный период времени таким образом. Иногда это по человеку видно, что у него есть затыки в каких-то энергоцентрах, это видно просто по телу. Иногда есть понимание, что человек не отпустил кого-то из близких, кто сей мир покинул. У нас с вами сегодня абсолютно шизофренический эфир. Я такого вообще никогда не вещала в прямом эфире, только с теми, кто со мной встречался вживую. Но будет интересно, мне кажется. Иногда травмы считываются вот так вот, да, то есть просто по телу, иногда по ленте времени, иногда ты понимаешь, что вот стоит человек, за ним там, ну да, вот эта вот родовая система, которая очень сложная всегда. Человек, за ним мама с папой, и за ним вот, ну вот эти вот ряды бабушек, дедушек и прабабушек, они идут, и ты просто понимаешь, что вот эта вот связь папа и ребенок, она нарушена. Или вот эта связь мама и ребенок, она нарушена, что-то в ней не так. В обычном, так скажем, анализе
она не производит никаких вот плохих, ну не плохих, а волнительных, так скажем, впечатлений, а в то же время, когда ты на это смотришь и понимаешь, что вот здесь у человека есть проблема с папой, условно говоря, папа начинает как-то там шевелиться не так, человек начинает как-то шевелиться не так, и вот эта связь между ними, она тоже какая-то очень странная. Есть люди, у кого связь с родителями абсолютно отрезана, такое тоже бывает, это не признак того, что человек не принимает свой род, родовую силу и так далее, просто такое вот бывает, и все. Что касается боли, бывает такое, что в целом боль может скрываться очень-очень глубоко, и это вообще очень распространенная история. И когда ты начинаешь с человеком говорить на какую-то тему, эта боль начинает как бы, ну, так, мягко говоря, да, сигнализировать, и ты потихоньку туда начинаешь идти. Не всегда человек пускает просто в обычном разговоре, потому что перед самой диагностикой я еще часа полтора-два вот провожу вот этот анализ, как вы назвали. И мы разговариваем на почти все жизненные темы, перекапываем вот так все сферы, которые актуальны и могут быть актуальны под запрос, и какая-то тема все равно начинает сигнализировать. Вы не поверите, насколько травмы и боли логичны. То есть если человек один раз не понял, что не делай вот так, потому что будет больно, один раз ему это сказали, второй раз ему сказали, хорошо, если ты не понял это на четвертый раз, давай мы тебе покажем по-другому. И они показывают, и с человеком это случается. И, например, на эту травму человеку очень больно. Он эту боль, человек чаще всего эту боль прячет внутрь, чтобы ее не видеть, чтобы она там не резонировала никак. И через это накладываются другие наслоения, которые позволяют человеку как бы жить, условно говоря, скрывая эту боль, что ли. Но она все равно проявляется, и она все равно дает свои последствия. Очень часто такая история в отношениях с мужчинами у женщин, у мужчин с женщинами, у женщин с мужчинами, вообще, в общем, в личных отношениях. То есть, по сути, даже если женщина работает над собой, и, например, там, ей, условно говоря, 35 лет, и она поменяла 4 серьезных партнера, не месячные какие-то отношения, да, довольно продолжительные, и даже если она работает с собой и так далее, это не гарант того, что вот эта боль не будет проявляться. Когда человек начинает эту боль скрывать, и чем глубже он ее забивает внутрь, тем больше он уходит в иллюзию. Есть женщины, которые, например, пережили изнасилование, да, физическое или ментальное, абсолютно неважно, и не все готовы с этой болью справляться, не все готовы с этой болью, так скажем, ее разрешать и делать какие-то выводы и принимать этот опыт, потому что опыт как бы тяжелый, и не каждый-то человек просто остается в сознании после такого опыта. Очень много людей, которые сходят просто после такого с ума. Но им, благо, повезло, и они этот опыт прожили, как-то его разбирать они не хотят, и в итоге этот опыт будет сказываться на отношениях, если с ним не поговорить, если с ним не разобраться. Музыка это очень мягко вытаскивает, потому что через музыку можно просто снять вот так вот слои, так скажем, защиты, да, и так как психика человека готова к тому, чтобы вот этот запрос разобрать, это происходит наиболее мягко. Ну как мягко, вот сидят и плачут в платочке, но лучше пусть они поплачут вот здесь, чем это будет постоянно выливаться, например, в отношениях или в финансах, или в отношениях с детьми. То есть пусть лучше это выходит слезами. Поэтому как музыка снимает, да, вот эти все травмы и работает, проходит это все через слезы. Что еще хочется сказать? Еще хочется сказать, что
вот про иллюзию пару слов скажу. Когда есть какой-то тяжелый опыт, травма, боль, неважно, что это, и человек это забивает вглубь, получается, что он на себя, так скажем, накладывает вот эти слои защиты, которые позволят просто этому органу не болеть, этому чувству не болеть. И тогда человек исходит из вот этих вот слоев защиты, они из внутреннего состояния. Эти слои защиты, у них одна функция. Ни в коем случае не привести владельца к вот этой болевой точке. Поэтому вместо того, чтобы человек жил изнутри, он живет из вот этой защиты. Друзья, если что-то непонятно вам, например, или у вас есть какие-то вопросы, вы можете их написать в комментариях, и я на них отвечу. Или пишите в личку мне, как обычно. Поэтому, когда человек начинает жить из вот этих слоев защиты, появляются иллюзии. Ну, например, все мужики козлы. Вот это вот любимая женская фраза, хотя я считаю, что все мужчины прекрасны, и основная и главная животворящая цель женщины в любом мужчине — эту красоту и силу мужскую, да, развернуть. Ну вот так. То есть, но есть такое распространенное высказывание, что все мужики козлы. И у женщины, например, это вышло из-за того, что когда-то в 5 классе ее бросил Никита, бросил прилюдно, оскорбил ее, ей было больно, и вот она боль. 5 класс. Никто не лезет в 5 класс, когда работает над собой. Все в основном ходят в период ассертивный, да, то есть с 18, там, ну, с 20 лет. Никто не ходит в детство практически. Или наоборот, все ходят только в детство. Не суть. И вот, значит, Никита козел, и что на этом женщина может понять? Что мужчинам нельзя доверять. Почему? Потому что в следующий раз, когда произойдет какой-то разрыв отношений, другой мужчина может также ее унизительно бросить при всех, или оскорбить, или унизить, или сделать больно. И что она из этого может делать? Два варианта. Либо она ни с кем не будет, либо она будет ими пользоваться, да, сама, то есть из позиции силы. И третий вариант, их 3, не 2, ну их, конечно, больше, но я так уже категоризирую. Третий вариант заключается в том, что, ну, как бы какое-то принятие, да, что, ну, все мужики козлы, ну, что делать? Все же все равно в отношениях, и мне нужны отношения. Пусть он будет лучше козел, но зато не одна. И вот, и все, да, и вся история. И вот из третьего варианта выходит такая структура отношений, в которых женщина постоянно выходит замуж за одного и того же мужчину. И это может быть 10 браков, но по сути это будет все тот же самый абьюзер, или все тот же самый насильник, или все тот же самый козел, как и первый. Просто они меняются именно в личностях. При эзотерическом анализе, я вам сегодня все про анализ экстрасенсорный рассказываю, при экстрасенсорном анализе это всегда видно, когда человеку было больно, когда человеку было страшно. Страх — это тоже одна из форм очень сильных чувств. И я думаю, что раз мы сегодня с вами настолько откровенно разговариваем про эзотерику, я думаю, что стоит сказать немножко про страх чуть-чуть попозже. При анализе все травмы видны. Нет такого, что к тебе приходит человек, и ты видишь просто все от Адама, да. Всегда это выглядит так, что ты снимаешь самый актуальный слой. Приходит человек, говорит: мне нужно срочно выйти замуж. И ты настраиваешься на вот эту историю и понимаешь, что для того, чтобы выйти замуж, нужно разрешить вот эту историю, там, условно говоря, 5 класса с тем самым Никитой, или посмотреть отношения с отцом, или поработать вообще с самооценкой, потому что на самооценку когда-то повлияло то, что ее подруга там в школе бросила в нее тетрадь при всех, условно говоря. И вот эти все травмы, которые касаются запроса, они видны. Поэтому вот так вот. Бывает такое, что приходит, во всяком случае у меня бывает такое, что когда, например, сильно настраиваешься на человека, приходят уже просто готовые решения. Чтобы сделать чтобы получить вот это, сделайте вот это. Ты говоришь человеку: чтобы получить вот это, сделай вот это.
чаще всего, если человек просто пришел побаловаться и, ну, так скажем, попробовать, а что там такое, чаще всего он скажет: "Да, окей, хорошо", и он это делать не будет. Если человек, платит, и если человек вносит в это ценность и понимает, что это может изменить его жизнь, и он к этому готов, и он это выбирает, то он это идет, делает, и все с ним хорошо. Вот такая история. Поговорим про страхи. Страхи есть у всех людей, и в каком-то смысле это нормально. Страх — это реакция на неизвестность. Мы никогда не знаем, что будет дальше, и мы всегда боимся того, что повторится, как было в прошлый раз. Ну, например, недавно встречалась с подругой, и она говорит: "У меня проблемы там по здоровью вот с желудком". Я говорю: "Слушай, дорогая, ну, тогда, может быть, диетка какая-то, ну, например, не ешь консервированные вещи, готовь себе еду и, ну, там, что-то такое ей наплела". Она мне говорит: "Ян, ты не поверишь, я столько врачей прошла, я столько диет перепробовала, я даже, брала себе доставку, которая делает диету по пятому столу для вот, для печени, для желудка и для вот этого всего. Мне ничего не помогало". И вот это очень, распространенная история, когда, человек, не только со мной, вообще в целом распространенная история, когда человек, второй раз не хочет пробовать по-другому. Так часто не строятся бизнесы. Например, когда ты понимаешь, что вот я хочу заработать на, продаже тетрадей на Wildberries, и я уже пробовал, у меня уже был такой опыт, и он не сработал. Ты говоришь человеку: "Слушай, ну иди, сходи еще раз делай, сделай по-другому". Как бы в этом весь секрет. Секрет не в том, что мы делаем одно и то же, секрет в том, что мы делаем, действия для одного и того же результата, но разными путями. И человек говорит: "Нет, у меня это не получилось, я это делать не буду, 100% не сработает". Ну, таким образом просто отсекается очень много вариантов развития событий. Потому что каждое событие, оно влияет не только, оно не влияет, оно случается и приносит результат не только от действий, да, потому что любое событие — это наложение очень многих факторов. В каком состоянии вы сейчас, в каком состоянии сейчас Wildberries, в каком состоянии сейчас потенциальные клиенты, которые купят ваши тетради. То есть вот эти все наложения, они всегда разные. И в какую точку ты попадешь, ты как бы никогда не знаешь. Человек, который, ну, так скажем, оставляет попытки, ну, он соглашается с тем, что да, жизнь имеет меня, а не я строю свою жизнь. Ну, вот так, да, все плохо. Вот, часто приходят ко мне и говорят: "Слушай, я уже с папой работал, и, с психологом, и с астрологом, и я куда-то съездил, и в Индии был. Мы уже папу проработали". И потом мы сидим и 1,5 часа плачем на диване, потому что папа до конца, вот этот корень, он не проработан. Возвращаюсь к травмам и болям. Чем сильнее, да, вот эта вот, эмоциональная боль, тем, так скажем, глубже, будет погружение в нее. И действительно можно прорабатывать какую-то травму, какую-то боль, так скажем, да, послойно, несколько раз, через несколько, через разные источники, так скажем, через разные системы. А, Факт, когда вы точно это проработали, и этот опыт интегрирован в вашу жизнь, он о том, что в жизни все резко меняется. И меняется, как обычно, в лучшую сторону. Если изменения были очень мягкие или если изменений почти не было, то там есть еще над чем работать. Люди не любят работать над собой. Часто люди хотят, чтобы все сделали за них, к сожалению, вот эта история "возьмите меня и сделайте со мной что-нибудь", она не работает просто потому, что, например, я не могу выбрать за человека что-то, потому что выбор и желание — это воля каждого человека, а не моя собственная. Конечно, есть гипноз, но это настолько все не экологично, настолько это все плохо, в смысле гипноз, который заставляет человека что-то сделать. Кстати, через такую историю очень многие люди, когда, вот у них, например, вот эта вот боль, она не вытащена, и его заставляют что-то делать. Например,
вот эти школы пикапа, да, когда абсолютно неуверенный мужчина подходит на улице к женщине и приглашает на свидание. И вроде как ты по методичке делаешь, и вроде как что-то там должно было с кем-то срастись, а ничего не сращивается. У него и не срастется, потому что в итоге на 10-й девушке он вот эту боль, которая у него имеется, он еще сильнее углубит. И тогда в следующий раз, когда он придет к психологу, работы будет в 10 раз больше, чем было до этой школы пикапа. Вот что я имела в виду под гипнозом. Мне кажется, я вам уже достаточно сказала про травмы. Вопрос был, нужно ли от них избавляться. Избавляться от травмы и боли не нужно. Избавляться от боли и травмы – это очень странная история, то есть как будто мы отрезаем какую-то часть себя и выкидываем. Это абсолютно никому не нужно. Опыт, который приходит через травму и через боль, он всегда очень важный и ценный. Болезни никогда не появляются просто так, за ними всегда что-то стоит. Опыт, который такой травмирующий, он тоже не приходит резко. Вот ты жил, у тебя все хорошо, и вот резко какая-то травма. Нет, какие-то, значит, процессы до этого, они спровоцировали эту травму. Поэтому разбираться нужно, конечно же, не только с травмой, но и с событиями, которые тянутся до травмы, и тогда все будет нормально. На этом мы делаем выводы, что что повлияло на появление этой травмы, какие чувства я испытываю к этой травме, что я могу сделать, что я уже сделал, что сделать для того, чтобы больше не появлялись причины этой травмы. Не сама травма, а причины этой травмы. И вот это вот разные подходы. И пару слов еще скажу вам про страхи, раз у нас такой эзотерический эфир с вами получился, на удивление. Страх считывается всегда, абсолютно всегда, при любом анализе экстрасенсорном, при любом взгляде на человека. Страх живет во всех людях. Страх – это первая причина появления многих физических болезней. Страх – это первая причина того, что многое не получается. Страх – это причина того, что получается не так, как мы хотим. Страх – причина, если мы уже уходим в область эзотерики, это прекрасный резонанс для всего того, что люди называют сущности, лявры, подселенцы, вот эта вся история внеземная и космическая. И вроде как от них-то нужно избавляться, они-то плохие, а по сути они просто делают свою функцию. Человек боится, и они на этот страх идут, и все. Ну, хорошо, сняли мы их один раз, сняли второй раз. Ну, на третий раз они все равно снова появятся, потому что страх-то никуда не девается. Есть очень простая формула, как заниматься защитой от всех этих подселенцев, никак не заниматься защитой, перестать вообще с кем-то бороться. И заниматься только собой и своим внутренним миром, своей духовной составляющей, своей энергетикой. Тогда никакие сущности, никакие люди, никакие не люди, никто к вам никогда не придет. Все эти приходы, они всегда чувствуются. И люди, которые этим промышляют, к сожалению, они есть. И не все, так скажем, настолько чисты, как хотелось бы, даже если это история про свет. Это всегда чувствуется, когда тебя кто-то считывает, сканирует. И смело их просто посылаем и говорим: дорогой, не надо ходить ко мне в дом без приглашения. Когда-нибудь, может быть, мы об этом поговорим более подробно. Сегодня такой задачи нет. Поэтому где страх, там ваша сила. Страх – это обратная сторона силы. То есть одна сторона, а есть другая сторона. И когда из человека вытаскиваешь этот страх, у него разворачиваются, конечно же, силы. Я очень долго боялась всего на свете. И в итоге жизнь меня привела в Нью-Йорк. По своему незнанию мы сняли квартиру в Бронксе, где люди ходят с пистолетами,
Если ты не то, что ты скажешь, тебя просто застрелят. И от квартиры до метро, потому что хотела же все-таки по центру Нью-Йорка погулять, а я-то не знала, что Бронкс — это такое, мягко говоря, опасное место. По своему незнанию вот получилось вот так. Но это был шикарный опыт, и вот я им с вами делюсь. И я боялась на тот момент вообще всего, что могло быть. Еще чуть-чуть, это были бы панические атаки, потому что мне было страшно летать на самолетах, мне было страшно, ну, что уж там таить. Я действительно боялась, что даже кому-то звонить незнакомому человеку. Я боялась вести даже соцсети, потому что мне было просто страшно делать вообще все, что угодно в жизни. Мне было страшно с людьми разговаривать, и это действительно уже граничило с какой-то фобией, это граничило... Я боялась рыб, давайте на чистоту. Я просто орала, когда я понимала, что где-то рядом со мной рыбка проплыла, маленькая. И вот жизнь привела в Бронкс, и был вечер, мы вышли из квартиры, пошли к метро, ну, все-таки нам же до Таймс-сквера доехать. И я поняла, что вокруг нас очень много людей, которые просто вооружены. И если ты говоришь не то слово, а если ты смотришь на них, если ты смотришь на них косо, они просто достают ствол, и тебя нету. И я очень хорошо помню вот эти чувства, когда я шла к метро, и вот все мои страхи, они так хоп, резко собрались, и мне стало настолько страшно. И тут я подумала, слушай, максимум, что случится, ну, они застрелят тебя, и все. Ну, на этом, да, порвется твоя интересная музыкальная жизнь. К сожалению, ты не закончишь консерваторию. Ну, маме с папой будет очень грустно. Наверное, какая-то будет волокита. Но это самое страшное, что случится. И как ты на это смотришь? Ну, как я на это смотрю? Ну, жизнь, она все равно не вечная, физическая. И мне стало настолько спокойно, и мне стало настолько безразлично, и я поняла, что страха больше нет. И с того времени прошло очень много лет. Сегодня все хорошо. Так что страх — это вот такая история. Когда у моих близких случаются какие-то события, которые они мне говорят, мне страшно, или я считываю, что вот им страшно, я им всегда говорю, слушай, ну максимум, что случится, это вот это. Да, грустно, да, больно, обидно, но это максимум, который может произойти. Хуже, чем это, уже не будет. И это, во-первых, для психики очень хорошая такая завершенность, да, как бы страха. И это тот опыт, который я пережила и который мне помог. Если он поможет кому-то из вас, я буду очень рада. Поэтому на этом веселом рассказе мы с вами заканчиваем нашу трансляцию. Всем спасибо, что посетили. Желаю каждому хорошего дня и прекрасного настроения.